Юлия Кошкина на заре. Голос, слепые прослушивания, реакция. Ребята, всем привет! С вами преподаватель вокала Орлеана. Вы, наверное, уже все знаете, что у нас целых 1,5 месяца, как идет проект «Голос» на Первом канале. И это 10-й юбилейный сезон. Я как-то уже давным-давно, наверное, не смотрела так прицельно от начала и до конца проект «Голос», но периодически делаю какие-то реакции с этого шоу. Например, если вы просите меня посмотреть, например, выступление Дианы в детском голосе там в каком-то году, то я, конечно же, посмотрю и поделюсь своим мнением на выступление. В этот раз я также не смотрела сезон, но мне стало любопытно, и я зашла на официальный канал проекта «Голос», и мне стало интересно вообще посмотреть, кто сейчас участвует, чтобы не смотреть полностью 2-часовые, даже почти 3-часовые выпуски, а посмотреть выборочно номера, и, может быть, мне что-то понравится. Так вот, ребята, я обратила внимание на такую замечательную вокалистку, которая является успешным YouTube-блогером, которая поет кавера и сейчас участвует в проекте «Голос». Юлия Кошкина. Я посмотрела, как она поет, и мне стало очень сильно любопытно вообще пообщаться с вами на тему того, как некоторые участники, которые приходят на «Голос», уже имеют такую огромную армию поклонников. И это вообще очень круто. Ребята, сейчас мы вместе посмотрим выступление Юлии на слепых прослушиваниях. Самое первое ее выступление на Первом канале. Ну что ж, погнали? Дорогой друг, а если ты первый раз на моем канале и еще никогда не смотрел мои видосы, но тебе интересно смотреть реакции на классных вокалистов, то обязательно подписывайся на этот канал, нажимай на красную кнопку, а также нажимай на колокольчик, чтобы он был сереньким, и тебе приходили уведомления о выходе новых видео на моем канале. Они выходят каждый понедельник и каждый четверг, а также каждую пятницу, практически каждую, я стараюсь сделать стримы для своих зрителей. Что, друзья, погнали, смотрим крутой видос от Первого канала и Юлии Кошкиной. Басец такой. Классные 2 фразы уже. Чувствуется, что Юлия такая уже состоявшаяся, можно сказать, вокалистка в ее подаче, в ее голосе. Классная вибрато, совершенно естественная такая манера. И, кстати, ребята, знаете, мне еще внешне почему-то Юлия очень напоминает Джессику Альбу. У меня уже была в жизни одна знакомая, которая ей тоже говорила, что ты мне прямо внешностью напоминаешь Джессику Альбу. Так вот, Юлия прямо как будто бы 3-е лицо Джессики Альбы. Или Джессика Альба и лицо Юлии. Вот мне нравится, как Юлия поет и уводит все вот эти вот нюансы на вибрато. Как она держит нотку верхнюю, да, потом ее, или не верхнюю, а потом в конце уводит на такое совершенно специфическое вибрато. Круто. Дождь. У Юли, конечно, очень высокий голос. Сейчас вы это увидите. Как она поет эту «На заре». То есть у нее это высокий голос. Конечно, моим низким голосом я так никогда не спою. Но как она прямо берет эту высокую ноту, как она ее четко, прямо без каких-либо подъездов, без каких приемов, просто вот четко берет скачком и попадает в эту ноту, еще и долго тянет ее на дыхании. Сумасшествие! Я поражаюсь. Я просто видела уже отрывочно это выступление, и я была в шоке.
На заря. Я пою головным звуком, а Юлия поет своим натуральным голосом. С ума сойти. Вау! Как и вибрато у нее везде, естественно, проявляется, и длинные вот эти ноты, и вот это вот на заря голоса зовут. Вот это вот голоса зовут, и тоже вот эта вот прямая нота на У верхняя. Вообще гласная У для верхних нот, она очень сложная. Несмотря на то, что даже голос высокий, все равно У — это всегда темная гласная, которая роднее звучит в низких нотах, чем на высоких. А у Юли прям такой прямой звук, совершенно честный и откровенный. Вау, вау. Я прямо сейчас очень сильно радуюсь за Юлию. Какая-то была у нее естественная, радостная эмоция, такая улыбка, самая искренняя, когда Пелагея повернулась. И я прямо, честно говоря, даже вообще не понимаю, как Пелагея выдержала до этого места. Надо было чуть-чуть пораньше поворачиваться. Круто, очень круто. А еще, учитывая, что это же, ребята, все живой звук, так это прям вообще, вообще. В конце, вот сейчас в последней фразе не было вибрато, может быть, чуть-чуть дыхалочки там, да, не хватило, но все равно, все равно. Вот знаете, что мне еще кажется, когда уже припев прошел, когда двое судей повернулись, они смотрят, а дальше идет второй куплет. И как бы ты уже понимаешь, что ты в проекте, уже будешь участвовать, но нужно во втором куплете дать еще больше энергии, что оправдать, грубо говоря, что к тебе повернулись, да, потому что если там будет какая-то, не знаю, эмоция собьет или что-то, можно провалиться во втором куплете, особенно в таких песнях, когда эмоции, высокие ноты, и потом на второй куплет снова в низкие ноты уходим. Ну, в такой, в серединный, да, звук. И, кстати, робкий взгляд, я слышу окончание, да, такое аккуратненькое, но тем не менее, это не робкий взгляд, как многие кавера, если вот послушать эту песню, то такое вот бывает, да, что не хватает дикции, а у Юлечки все хорошо. Так, Леонид Агутин готовится к тому, чтобы сейчас бух, прямо на припеве повернуться. Небеса. И вот эта вот самая низкая нота выдает как раз в Юлии, ну, не только эта низкая нота, конечно, нижняя нота выдает в то, что у Юли очень высокий голос, потому что вот это для нее нота уже слышно, что она в таком, в хорошем низком положении. Билан вообще красавчик. Просто такой ждал этот момент, чтобы повернуться феерично, музыкально. Меня, кстати, это тоже тогда порадовало первый раз, когда я наблюдала. Крутые. Крутая Юля, крутая вообще. Как она прямо откровенно берет эти верхние ноты, я вообще в шоке. Кстати, ребята, если вы понаблюдаете за тем, как поет Юлия, как она непосредственно открывает рот, как она улыбается, она открывает как нужно. Прямо вот, я не знаю, училась она где-то этому или не училась, или она интуитивно как-то естественно к этому пришла. Но это так у нее вообще суперско получается, очень круто. Смотрите, все ребята, кто пришел ее поддержать, я думаю, что друзья, может быть, родственники, они прям плачут от того, что Юлечка наконец-то на этом проекте и так успешно стартует.
А вот сейчас, ребята, я прям даже обратила внимание, как низко лежит язык Юли, когда она поет эту верхнюю ноту. Какое там огромное реально пространство. Вот вы думаете, да, как петь эти высокие ноты? Ну, как минимум, нужно правильно открывать рот и нужно создавать пространство внутри. Топить язык вниз, чтобы он не мешал звуку. Вот прямо сейчас, в этом моменте, у Юли можно было это все наблюдать. Ну да, у Юлечки, конечно, очень такой высокий, легкий, лирический сопрановый голос. Высокие ноты все-таки сопрановым голосам легким даются намного проще и легче. А все потому, что нет вот этой тяжести обертоновой, нету вот этой тяжести окраски голоса. С одной стороны, окраска голоса это хорошо, но с другой стороны, низким голосам высокие ноты даются просто очень сложно. У Юлечки тоже очень красивый тембр, но он у нее сам по себе лирический, легкий, звонкий, такой яркий и светлый, что ли, да? Я поздравляю Юлечку, она такая умница. Класс. Ребята, как я рада за Юлечку, как она мне понравилась. Я вот как-то сразу, даже значок видео на канале, официальном канале для голоса, на первом, да, канале, он как-то так располагает, чтобы на него кликнуть. И я вот, не знаю, сразу ее выцепила, и она мне так сразу понравилась, такая умница. Какая-то она и скромная при этом, и очень располагающая к себе. Вот просто. Я даже, знаете, думаю, что, наверное, буду наблюдать за Юлей. И я уже знаю, что Юлия также прошла в поединке дальше. Сейчас она продолжает в конкурсе «Голос» выступать. И я думаю, что буду следить за ней. Я прямо за нее держу кулачки. Мне бы хотелось, чтобы Юлия прошла как можно дальше в этом шоу. И я ее всячески поддерживаю за это. Потому что действительно человек поет, ну, очень, ну, как-то вот очень так благородно, очень технично при этом и очень с душой. Вот прям видно, что она такая классная девчонка. Вот. Я поддерживаю и надеюсь, ребята, что вам тоже понравилось это видео. Кстати, напишите, как вам понравилось выступление Юлии на шоу «Голос» или не очень, всякое может быть. Кому-то нравится, кому-то нет, как всегда. А я вот, в общем-то, скажу, что мне очень понравилось, и будем дальше смотреть периодически. Юлечка, я желаю тебе пройти как можно дальше на шоу «Голос» и вообще даже победить. Я думаю, что ты совершенно этого достойна. Умница. Ребята, ну что же, с вами преподаватель вокала Орлеана. Будем смотреть дальше крутых вокалистов вместе. До скорого!